Спасибо большое. Знаете, мне иногда говорят, ну, говорят мои коллеги, а ты чего не поешь? Я говорю, да я не могу, с таким голосом не поют. А один композитор мне сказал, а мы же авторы, мы не поем, мы душу обозначаем. Ну, а раз душу, она у меня имеется, поэтому попробую обозначить. Но краткая предыстория. Я одной артистке известной написала песню, в которой в припеве были слова «Ты любимый, у меня не первый, ты один, единственный такой». А артистка покрутила пальцем у виска, говорит, «Ты чего? Ты что, поняла, кому ты это поешь?» Написала, «Я ж такое петь не могу. Ты подумай крепко и сюжет измени». Я подумала. И теперь это звучит так, как я сейчас вам покажу. Артистку вспомните, она так ходит. Знаете такую артистку? Ты любимый у меня не первый. Сколько было, счет я не вела. Прошлое взлетело птицей серой, вздрогнули прощально два крыла. Вычеркнул ты прошлое из жизни, спутал даты все и имена. А в бокалах золотились брызги крепкого вечернего вина. Вино качнулось на дне бокала, а я балдела от глаз твоих. А я-то дура, всегда считала, что так бывает лишь у других. Я боюсь, что это только снится, грешных мыслей раскаленный бред. А к утру растает, растворится голубым дымком от сигарет. Как гудят натянутые нервы, прикоснись ко мне и успокой. Ты любимый у меня не первый, и, признаюсь честно, не второй. Вино качнулось на дне бокала, а я балдела от глаз твоих. А я-то дура всегда считала, что так бывает лишь у других. Вино качнулось на дне бокала, а я балдела от глаз твоих. А я-то дура всегда считала, что так бывает лишь у других. Без тебя мне жизнь казалась серой. Ну где ж ты был так долго, милый мой? А? Ты любимый у меня не первый. Ты сейчас посчитай, подожди, если пальцем хватит на руке. Витя, Паша, Петя, ты не то седьмой, не то восьмой. Похоже, восьмой. Вино качнулось на дне бокала, а я балдела от глаз твоих. А эта дура всегда считала, что так бывает лишь у других. Вино качнулось на дне бокала, а я балдела от глаз твоих. Ну представляешь, такая дура всегда считала, что так бывает лишь у других. Спасибо большое. Добрый вечер, мои дорогие. Здравствуйте. Спасибо большое, что вы так хлопаете. Назвали автором стихов, поэтому почитаю. Он жил в высотке на последнем этаже. Он мне плеснул глоток шампанского в фужер. На белых стенах кабинета портреты женщин не одетых. И я сама уже почти что неглиже. Ну что он смотрит сверху вниз? Исполни я его каприз. Он птица важная, я вижу по полету. А я не то что влюблена и от шампанского пьяна, а просто так, сопротивляться неохота. Печальный опыт я имела столько раз. Вот на часы он должен посмотреть сейчас. Зевнет и скажет, время, деньги, пойдем хорош глазеть на стенки. И холодком плеснет из бледно-серых глаз. Но что случилось на последнем этаже? Он так запутал мной придуманный сюжет, и поняла я, что пропала, в многоэтажный плен попала. И вижу, сам он не торопится уже не смотрит сверху вниз, уже в глазах погас каприз, и появилось очень ласковое что-то. А я не то что влюблена, я просто так давно одна, что мне совсем сопротивляться неохота.
одно автобиографическое стихотворение. Вот годы они прибавляются, а память почему-то все время уносится дальше, дальше. Вот в школьные годы. 10 класс. Химичка, дура. Мы все балдеем от битлов. И намекает мне фигура, что приближается любовь. И я, поняв намек фигуры, коньки напильником точу и в парк культуры на крыльях радости лечу. Каток блестит, огнями залит, коньками чиркаю по льду, а рядом одноклассник Алик снежинки ловит на лету. И я от счастья замираю, уже предчувствую роман. В аллеях музыка играет, плывет сиреневый туман, рыдает громко репродуктор над голубою гладью льда. О том, что не спешит кондуктор, горит полночная звезда. До счастья шаг, еще немножко, ему навстречу я скольжу. Но Алик ставит мне подножку, и я у ног его лежу. Как он был рад, что я упала, скривил лицо меня дразня. Ну, фигуристка ж ты, рубала, сказал и скрылся от меня. Прошло 100 лет, на пляже жарком я проводила отпуск свой, и про туман Владимир Маркин пел над моей головой. Под песню, вспоминая детство, я вдруг растрогалась до слез. И тут в шезлонге по соседству «Рубала!» кто-то произнес. «А ты совсем не изменилась!» Был Алик рад от всей души. «Ну, если ты не загордилась, ты мне книжонку подпиши». Мы оба были встрече рады, вошли в вечерний ресторан, и пела девушка с эстрады там про сиреневый туман. Мы были пьяными немножко, плыл ресторан в ночном дыму, мы танцевали, и подножку я тут подставила ему. Лежал он посредине зала, у ног моих, как я тогда. «Ну, фигуристка ж ты, рубала», сказал и скрылся навсегда. Спасибо. Вы так замечательно слушаете, что мне прям вам хочется о себе рассказать все-все-все. Вот смотрите, что произошло со мной. Мне приснился ласковый мужик, невысокий, а глаза смеются. И за ночь он так ко мне привык, что я утром не могла проснуться. Он меня всю ночь не отпускал, целовал до пупрышек на коже. А меня никто так не ласкал, ни до мужика, ни после тоже. Я ему шептала «Уходи», а сама боялась, что заплачу. И остался на моей груди отпечаток губ его горячих. Это сон был только и всего, но с тех пор я в нем души не чаю. Вдруг во сне вы встретите его, передайте, я о нем скучаю. Спасибо. На первой полосе писали про нее газеты все. Она не то поет, она не с тем живет, ну никому покоя не дает. И песню сочинила я тогда в надежде, что звезда мне скажет «да». Послушав только раз, она сказала «класс». И спела песню классно, как всегда. Живи спокойно, страна, я у тебя всего одна. Все остальное в тени. Ну, извини. У нас попсу ругают все подряд, что нет хороших песен, говорят. Но слушает народ, когда она поет, и автора, конечно, узнает. Живи спокойно, страна, я у тебя всего одна. Все остальное в тени. Ну, извини. Дарю вам песню новую мою. Сама я как умею, так спою. Нет, лучше мы вдвоем вам со звездой споем. Но каждая при этом о своем. Живи спокойно, страна. Живи спокойно, страна. Я у тебя всего одна. Всего одна. Все остальное в тени.
Лариса Рубальская. Спасибо.